нас сегодня 20 марта 2023 года. На улице минус 6. По Яндексу давайте посмотрим. Показывает минус 10, минус 15 ощущается. Днем будет до минус 2. Так оно и есть. Посмотрите, как морозно. Правда, с ветром сегодня вообще как бы ветра не чувствую. Полный штиль. Запахи приятные, весенние. Ну и зимняя-весенняя свежесть. Радиационный фон. Так. 0,11, чуть выше среднего. Ой, хороший день, понедельник. Давайте посмотрим, какие праздники в понедельник у нас сегодня. Секундочку. Праздники. День Земли, Международный день счастья. Ну и все такие, посмотрите сами. Празднуем. Но после работы.